Короче, всем привет. Сегодня я играю в Мага Мистера. Ну, как всегда, мне выпала эта роль. Я играю на моем аккаунте, но у меня есть их несколько, как бы. И да, я все свои оружия продавала на какие-то алмазы или же давала весь свой мир кому-нибудь другому. Как вы видите, я такая. Ладно, забейте сейчас на это. Короче, я просто буду собирать монетки. Я сейчас ускорю, ничего интересного не будет. Да, мы победили. Я тут часто открываю свои эмоции, потому что я просто играю на этом аккаунте. Я больше, чем полгода не пользовалась на этом аккаунте. Ну, если честно рассказать, то я сама удалила Roblox, когда у меня был этот аккаунт, потому что я подумала, что Roblox это какая-то игра, я от нее стану зависимой. Через неделю, ровно 2, наверное, где-то я захотела поиграть, но у меня не было Roblox. Ну и вот, я решила скачать. У меня был недонательский скин, и я очень хотела взять этот аккаунт, но я не знала пароль. Уже где-то полгода я пыталась узнать этот пароль, но у меня появился новый донательский аккаунт. Но вдруг там что-то сломалось, и из-за этого как бы у меня там что-то, не знаю, сделалось, но меня там не забанили. Кстати, я убийца, мне повезло. Но, к счастью, у меня были сохранены пароли, и я вошла в этот аккаунт, и в итоге у меня восстановился этот аккаунт. И этим аккаунтом никто не пользовался, кстати. Ну, сейчас мы убьем всех тут. Пипец, я их одновременно увидела. Аж такой звук был вообще. Ладно, пойдем дальше. Нет, не пойдем дальше. Так, убиваю, все. Дальше, где завести наши жертвы. Мне, конечно, игра какая-то сама слишком, когда меня, кстати, убивает, но в этом все игры, к сожалению. И, кстати, я очень люблю играть за убийцу. Это моя любимая роль, на шериф немного получше. Правда, бесит, когда убийца тебя в крышу убивает. То же самое иногда я сейчас, наверное, сделаю. Я сейчас тут соберу монеты и ускорю. Я думала, что это последний был человек. Ладно, пойдемте тогда дальше искать нашего последнего человека. Точно должен быть последним. Пипец, как же я давно на нем не играла. Короче, ладно. Сейчас, может быть, мы тут кого-нибудь увидим, пойду в другую сторону. Тут никого нету. Блин, сейчас у меня время истечет. Это просто пару секунд. Все, ну, я победила. Я не топтаю, если что. Короче, ладно. Сейчас новая хатка начнется. Ну, это, естественно, как всегда. Как всегда, реально. Сейчас просто в этом раунде, если у меня сейчас озвучка не живая, я озвучиваю на монтаже как бы. Ну, я тут не побежу, я тут побежу. И интересно не будет, я сейчас просто ускорю.
Ну все. Так, я просто хотела посмотреть ее профиль. Я, конечно же, ее задать не смогу, потому что у меня на этом аккаунте. Ну ладно, хотя бы что-то было. Ой, тут есть эти легендарные. Их очень сложно найти. Ладно, забейте. Я за эту карту не сейчас, а всегда. Как всегда. Что мне делать? Опять собирать монеты. Стоп, что? Что это было?